по-другому и встретим еще одного. Этот мальчик не нуждается в дополнительных представлениях. Этот красавчик Джеффри! После увиденного многие из вас могут назвать этих парней сумасшедшими. Это не так. Эти парни обычные спортсмены, здоровые темы, здоровому адреналину. Ваши аплодисменты, самый юный партнер! Украина, Одесса, вы проявили себя как благодарная, отслышивая самое главное, громкое публика. Давайте поддержим парней из коробки и Владимира. Эти парни из Колумбии очень любят петь. Это вообще певческая нация. Они поют везде, даже в душе. А это их любимая песня. Это еще не все сюрпризы. Дамы и господа, встречайте Шерстова, Блондия. Ваши аплодисменты. Это Александр Милошка. Это не про наших парней. Встречайте еще одного супербыстрого супергероя. Как всегда, элегантный Эдри! Отвечает за стиль, прически и хорошее настроение для Girls Group. Когда мы начинали наше шоу 6 месяцев назад в Украине, и эту песню спасибо, и об этих парнях The Girls еще никто не знал. Сейчас Деспасито побило все рекорды по просматриванию в Ютубе, а об этих парнях в Украине не написал даже я отправлю Лехе полное, можешь не париться. Дамы и господа, 7 железных подосвидов, 7 сердец, 7 человеческих жизней. Это достойно аплодисментов. Поддержите как
опять кошелек.